Снова за дело, Темплтон. Здравствуй, прекраснейшая корпорация младенцев. Да, босс! Служить готовы! Привет, брат босс! Они всегда так дружелюбны. Нельзя, чтобы мой брат был непоседой в бизнесе. Это же позор. Я слежу, чтобы миру нравились младенцы. Больше щенят, больше котят. Сэр, любовь к малышам падает. Что за угроза? Кот! Что? Коты не играют по правилам. Судьба компании в твоих пухлых ручонках. Не загуби. Шучу, само собой загубишь. Бывай! Что-то мне неуютно на этом собрании. Босс, что будем делать? Я собираюсь обуздать тигра. Вам с братишкой весело? Ничего такого! Люблю вас! Пока! На кону моя работа. Ты сделал выбор. Присоединился к семье. Мы разберемся с этим. А если что-нибудь сломать и обвинить кота? Да, золотую звездочку, Стейси. Буду честна, сэр, первым додумался кот. Покакал! Босс-молокосос снова в деле. Нельзя убить то, чего не видишь. Самое время стать невидимкой. Мамочка просто грязная лгунья.